Вірно служити українському народові, вірно служити українському народу, дотримувати Конституції та законів України, конституції та законів України, втілювати їх у життя, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, поважати та права і свободи людини, честь держави, честь держави. Згідністю нести високе звання. Згідністю нести високе звання поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сулідно виконувати свої службові обов'язки. Пане міністр внутрішніх справ України. Особовий склад управління патрульної поліції у місті Северодонецьк, Лисичанськ, робіжне Присягу на верность украинскому народу склав. Витаю! Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Слово слава мое министр внутренних справ Украины Арсен Аваков. Шановные пановые полицейские, уважаемые жители города, вы не представляете, как здорово и красиво смотрится ваш город, и как вы здесь хорошо смотритесь, когда мы приземлялись сверху с вертолетом. Это было замечательное зрелище. Это 27-я команда патрульной полиции в стране, который начинает сегодня работать. 27 команд уже в работе. И работают они очень хорошо. И прежде всего хочу обратить ваше внимание, господа полицейские, на то, сколько людей здесь собрались. Да, я понимаю, знаю, что здесь многие ваши родные, но много пришло и просто жителей города. Потому что они хотят верить, хотят надеяться на новую полицию. Новое ожидание. И вы не смеете подвести их. Вы должны соответствовать новым ожиданиям и новым требованиям. Эта полиция не просто имеет новый слоган. Она должна, обязана перед каждым здесь стоящим на площади не карать и крышевать, а служить и защищать. И это не пустые слова. Сегодня вечером вы выступите первый раз на патрулирование. И с сегодняшнего дня вы будете служить этим людям. Там, где нужно помогать, там, где нужно быть строгими. Но главное обеспечить покой и порядок. Качество жизни человека складывается из многих факторов. Из душевных, духовных, из материальных, из чувства безопасности в родном городе. На нас положена обязанность это безопасность обеспечить. И я прошу каждого из вас это понимать. И я обращаюсь к горожанам.